Добрый день, друзья! Сегодня я вам покажу, как нужно делать ласточку, основные моменты при ее исполнении. На примере Вари. Вот у нас Варя, давай ножку, она уже знает все, как нужно. Первый момент – это то, что и передняя нога, и задняя нога абсолютно прямые. Когда вы натягиваетесь, вы чувствуете устойчивость в своей спирали. Второй момент, очень важный. Колено свободной ноги и носок, соответственно, направлены в борт. То есть этим самым мы разворачиваем бедро. Вы помните, основное правило фигуристов: у нас всегда нижняя часть корпуса перпендикулярна верхней части корпуса. То есть вы видите, что бедро у нас развернуто в центр круга, а верхняя часть корпуса, Варя, наклонись как положено, будет развернута в лед. Да? Здесь Варя как будто едет на внутреннем ребре. Мы делаем внутреннюю ласточку. Эта нога у нас прямая, Варюша. И, естественно, носочек оттянутый. Это первый момент. Второй очень важный момент. Мы здесь делаем небольшую оттяжку. То есть мы стоим не четко 90 градусов, да, нога, а здесь у нас должен быть тупой угол, да, то есть так, аккуратно. Тупой угол, то есть она немножко вес оттягивает на пятку. Большее давление идет на пятку опорной ноги. Для чего это делается? Это делается для того, чтобы носочек опорного конька чуть-чуть приподнялся. Если у вас здесь зубчики будут хорошо приподняты, то вы уберете риск того, что зацепитесь о неровную поверхность льда и пропашете своим личиком поверхность этого самого льда. То есть, чем больше вы делаете такую оттяжку, вот так вот должно быть, да, ноги растянуты, вес у вас находится вот где-то примерно вот здесь, за коньком. Чем больше вы делаете эту оттяжку, тем у вас меньше риска упасть. Ну и плюс, делаю ласточку на внутреннем ребре, вы еще наклоняетесь в центр круга, то есть у вас проекция веса идет не только за конек, да, не только вот сюда, вот она идет сюда, но еще и в круг. То есть это самое безопасное положение. Но сейчас я покажу, я лучше сделаю на наружном ребре.